Всем привет, меня зовут Петр, я представляю компанию Добрый огонь, и сегодня у нас на обзоре находится чугунная печь-камин фирмы Fireway Matisse. Чем она может быть интересна? Ну, во-первых, это цена. Одна из самых доступных на рынке чугунных печей-каминов. Во-вторых, это определенные сходства с некоторыми европейскими печами-каминами премиального класса. Скажем так, те сходства, которые обычно не приходится ждать в подобных моделях. Но давайте обо всем по порядку. Начнем с внешнего. Достаточно компактные размеры имеет данная модель. Высота 71 см, ширина 58 см и глубина 47 см. Мощность данной печи составляет порядка 10 кВт, что дает ей возможность отапливать до 100 метров квадратных. Диаметр дымохода составляет 150 мм, и сразу стоит отметить плюс, что выводить дымоотводящую трубу можно как сверху, так и сзади. Вот у нас основной дымоотводящий патрубок, сейчас он расположен сверху, он не прикручен, мы его без проблем можем снять и переместить, прикрутить к задней стенке. Отсюда от задней стенки, в свою очередь, мы снимаем вот эту заглушку и переставляем ее наверх. То есть вот эти две позиции, они взаимозаменяемы, в зависимости от того, где у нас должен выходить дымоход. Либо сверху, либо сзади. То есть при необходимости мы можем уйти от решения ставить здесь угол 90-45 градусов, сразу выводить с задней стенки и оставить здесь ровную, гладкую поверхность. Итак, что мы здесь видим? Достаточно длинная, удобная, Г-образная ручка. Позволяет нам открывать дверцу, удобно ложиться в руку. Дверь плотно, герметично прилегает и не создает подсоса воздуха извне. Далее регулировка воздуха. Основная она осуществляется сверху, так как печь-камин в данном случае подовая. Это еще такая одна особенность, потому что большинство даже польских печей-каминов, они все-таки колосниковые, подовые печи-камины, это в основном Норвегия, допустим, да. Но здесь, тем не менее, мы имеем представителя подового горения, основная регулировка снизу. И что хочется сразу отметить, не ожидал, вот один из таких моментов, вот пластина, которая ходит внутри, она выполнена из чугуна. Очень часто в большинстве моделей, даже, скажем так, не бюджетных, а среднего класса, эта пластина, она стальная. Тонкая такая, там находится, лязгающая. Здесь это достаточно толстая, но там видно чугунная пластина. То есть ее не поведет со временем, она там не расшатается. То есть вот вечная регулировка. Вместе с ней такой же, сейчас я вам скручу, покажу, добротный стальной барашек, тоже вечный. Ну и дополнительная регулировка у нас также расположена снизу. Для чего она нужна? Ну, собственно, она открывается в момент, когда мы производим розжиг печи, чтобы максимально быстро перевести ее в номинальный режим горения. Вот это у нас основная регулировка, вот это уже дополнительная, вспомогательная. И еще обычно дополнительной регулировкой также является шиберная заслонка, которая расположена у нас выше в дымоходе. Теперь посмотрим, что у нас внутри. Итак, что же мы видим внутри? Паспорт и рукавичку-прихватку. Снимем этот защитный борт, чтобы он не мешал нам. Что мы видим? Как я уже сказал, система горения здесь подовая. То есть основной поток воздуха в камеру сгорания направляется сверху, а не снизу. Поэтому колосника, естественно, нет. Здесь у нас присутствует пластина с углублениями. Для чего они? У нас здесь будет оставаться зола. Она будет с одной стороны защищать нижнюю нашу стенку, дно печи. С другой стороны, она будет служить дополнительным катализатором для дальнейшей распалки, растопки камина. Ну и далее у нас идет то, что можно назвать большим-большим плюсом, это наличие двойных стенок в камине. Сзади и по бокам выполнены двойные стенки, также из чугуна, достаточно толстая пластина, я думаю, здесь миллиметров 10 сантиметров. Что нам это дает? Это достаточно надежная, полная защита наружного корпуса от перегрева и механических повреждений, и это очень важно. То есть именно эти стенки, они по сути являются как и пламяотсекатель. Расходным материалом, да, они со временем их нужно будет менять, они будут выходить из строя, но именно они обеспечат стопроцентную полную защиту вашего наружного корпуса. Если внешний корпус остается целым, поменять внутреннюю стенку ничего не стоит. Для этого не нужно каких-то особых навыков. Руку засунул, достал, вынул, если нужно, новую вставил. Все, как бы проблем никаких. Значит, что касается притока воздуха в камеру сгорания. Я уже говорил, что система подовая, воздух идет сверху, идет каким образом, это немаловажно. Поступает он изначально в эти отверстия, которые мы уже регулируем. Да?
И далее у нас там, сейчас я вам покажу, есть желоб. Если мы снимаем верхнюю крышку, мы видим, что вот у нас регулировка, воздух поступил, и он поступает в герметичный чугунный канал. Почему важно, чтобы канал был чугунным и герметичным? Здесь собирается высокая температура, чугун набирает высокую температуру, за счет этого воздух потом по этому каналу опускается вниз, никуда не уходя в стороны. И за то время, пока он опускается вниз, он успевает хорошо прогреться. Тем самым воздух в камеру сгорания попадает уже раскаленный, и тем самым не снижает КПД печи. Поэтому в данном случае система подачи воздуха здесь сделана достаточно грамотно для такой компактной модели. Достаточно длинный канал. Выход этого канала, вот он расположен. Небольшой паз. То есть расположение сделано таким образом, чтобы с одной стороны мы подавали воздух в камеру сгорания и вместе с тем с другой создавали обдув нашего стекла, который в свою очередь поможет стеклу оставаться максимально долгое время чистым. То есть поток горячего воздуха, идущий на стекло, не будет давать сажи и копоти оседать на стекле. Поэтому однозначно здорово, замечательно. И да, система, то, что я говорил, что задняя насадка и верхний патрубок, они взаимозаменяемы. Вот, здесь расположен специальный фиксатор, скручивается болт и просто меняется патрубок с заглушкой. Здесь же мы можем видеть, что вот у нас расположен пламя-отсекатель, также чугунный. Далее у нас осталась, в принципе, только дверка. И здесь мы видим, что все отлично, то есть у нас по контуру проложен достаточно толстый керамический шнур, который обеспечивает плотное прилегание дверцы и тем самым не дает подсасывать воздух извне. И также такой же шнур у нас, но меньше, проложен под стеклом, что тоже правильно. Вот наш механизм закрытия видно. Скажем так, достаточно примитивный, но эффективный. И вот наша регулировка. Этот канал, через который у нас будет дополнительно идти воздух в камеру сгорания, который нам будет необходим при розжиге. Что касается отсутствия колосника. Многим это может показаться неудобно, но я скажу больше непривычно. Потому что у нас в салоне, например, каминная топка, она тоже подового горения, колосника там нет. И на самом деле не составляет никакой проблемы перед очередной растопкой просто взять совочек, буквально 3-4 совка, достать золы, убрать в ведро и вынести. Отсутствие колосника в данном случае не является недостатком, так как подовая система горения обеспечивает вам более равномерное горение дров и сделает это горение дольше. Поэтому плюсов в данном случае больше, чем минусов. Внутренние устройства мы с вами тоже посмотрели, разобрали. Я думаю, варежку и паспорт можно уложить на место. Это был краткий обзор на печь-камин Матис фирмы Fireway. Если у вас остались какие-то вопросы, вы можете задавать их в комментариях, либо еще лучше обращаться в наши салоны в Минск, Гомеле. Вся информация находится в описании под видео, там вам помогут, расскажут, объяснят, что нужно будет. Ну а здесь все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До новых встреч!